В общем, чтобы пожечь костер, решил в лес за дровишками сходить. Вот. Там сходил, напилил. За березовым соком уже ходил сегодня. Не нашел. Ну, то есть, вернее, надо там далеко обходить. Пока еще воды по колено. Может, чуть позже это будет. Сейчас вот из сухое дерево свалил. Нарублю дровишек. Хотел сходить за березовым соком. Короче, в этих кустах березового сока похоже, что нет. Воды, вон под колено, вон мои следы. Туда вот не суюсь. Слега у меня есть. Выломал. И думал такой, наберу-ка я сока березового. А чтобы до берез добраться, надо еще вон, наверное, туда пехать. Но здесь по этому бурелому, да еще, блин, не видно, что где здесь. Короче говоря, этого сока березового только там сзади лужа. Сзади у меня лужа, у меня есть слега. Пробую все это. И, короче, я не знаю. Тут, похоже, его нет. Если береза, это надо туда, сзади меня идти еще за бугор, за этот. Туда перебираться. Во, сухое дерево валялось. Я его, короче, попилил. Вон. Тут. Попилил. Сейчас вот это соберу. Будут мне дровишки. Ну, сейчас саночки накидаю. Волокушу мои рыбацкие. И потащу домой. Короче, вот накидал саночки. Вот это еще второй раз приеду, заберу. Потому как тяжело будет тянуть. Тянуть надо метров, ну, 150, наверное, по снегу. О, тяну. Ну, главное не останавливаться. Потом стронуть тяжело. Там килограмм, ну, может, не знаю сколько. Так, ну, пускай 50. Ну, допустим, не знаю сколько. Сейчас вот это место будет трудно. Ладно, выключаюсь. Притянул. Здесь я буду костерок делать себе. Там у меня мангал летний. Засыпало. Но я хочу костерок. Вот с кирпичей сложил кружок. Сейчас выгружу дровишки. Вот такие вот пенечки получились. Здоровенькие. Комелек вот этот. Потом напилю еще поменьше, нарублю и костер сделаю. Костер. Сейчас поеду еще раз в лес, вон туда. Это моя посадка. Я сажал елки за посадку и в тот вот лесочек. Ну вот, там кустарник, там лес-то дальше начинается. Но туда сейчас по колено воды там не проехать, не пройти. Вот, ну пойду за остальными дровишками. О, еще раз за дровишками приехал. С такой лесочек. Вон дровишки сейчас буду грузить. Да, вот они, дровишки. Будем класть в нашу санку. О, раскоряка какая. Так, сани загрузил в этот раз. Ну, остался вот такой мелкий хворост. Может потом, а может и не буду. Все равно это мусор. Да. Тут в лесу такого бурелома полным-полно. Вон. Его, может быть, и чистить надо. Кустарник этот. Но кто будет заниматься этим? Кроме меня некому. Ну вот. Потащу.
тропинка. Уже я по ней ходил, шел. Вот следы, короче, лесник найдет. Вот снова запряженный в сани. Тяну. Ну вот это уже полегче. Тут камельков нету. Хворост в основном один. Тащу. Что ж делать? Вот такая кучка дров вышла, небольшая. Вот, еще надо чуть порубить, и можно зажигать костер. Сейчас попилю дрова помельче. У меня штиль 180-й, сучкорез. В общем, вот и попилил кучку. Разложу сейчас, раскалю что-то, и будет костерчик. Да. Вот такую кучку разложил. Сейчас сюда бересты кинем. Вот, погода у нас снежная. Вот. Чем еще заниматься 4 апреля вечером? 6 часов, наверное, да, у нас? Да, 6:20 вечера. Вот, все, иду за берестой. Вот береста. Я заготавливаю ее филитом в пакет, просто где-то гуляю. Там картонка есть старая, разорванная. И вот, значит, ну что сейчас сделаем? Картоночки сверху наложим. Так, ну и запалим ее. Значит, чем мы запалим? Да вот такой фигней. Зажигалка китайская. Сейчас там ветер задувает. Все. Запалили. Вот. Пусть разгорается. Она у нас. Черный дымок характерный для бересты. Вот. Картонка загорится. Поднакидаю еще картонки. Ну а потом уже это деревяхи буду забрасывать. Потом принесу стул. Сяду и буду сидеть тут. Глядеть. Пусть разгорается. Вот подложил палочек уже. Так вот разгорается костерчик. Ну, я так думаю, что разгорится. Они сырые палочки, но будем думать, что разгорится. Да. Вот. Это хорошо горит. А в кирпичиках оно будет теплое и будет поддерживать саму себя. Да. Решил еще картонки подкинуть, чтобы пожарче дрова эти немножко поднагрелись и загорелись. Вот. Ну ничего, сейчас разгорится. Себе стул такой, сейчас сяду и буду сидеть и
греться у костра. Ну, как бы так. Вот распалил, береста, немножко картонки, и вот сейчас горит. Ну, не знаю, дрова уже горят или нет. Сейчас, пускай горит. Вот, наложил. Там внутри горит. Разгорается. Сижу и отдыхаю. Может, единственное, сейчас принесу какую-нибудь накидку от снега. Вот, а так, такое вот в лес ходил, дров набрал и костерчик жгу. Это вот вещь. Да. Ну вот, наложил я туда веток, там прогрелось внутри все, сверху наложил сырых, и вот оно сохнет и постепенно прогорает.